Когда эти события произошли, вы помните, о чем говорили политики наши оппозиционные. Они сказали, что это власть сама же на себя напала. Это же тетушки, они же взяли их, специально наняли, бросили на своих внутренних ребят, 19-летних, 20-летних ребят, с внутренних войск, на них бросились и сами начали просто их уничтожать и бить. Потом оказалось, что Корчинского мы наняли который бил э, наши внутренние войска. А потом оказалось, когда арестовали Дзинзю и Кадуру, все пришли под СИЗО и начали им посевать там под Новый год и петь колядки. О том, что оказывается, это их люди. И оказывается, что все, кто там участвовали, в том числе вот этот, о котором я говорю, того, молодой парень с цепью, оказывается, это те люди, которые всегда были, присутствовали на этих так называемых мирных демонстрациях, я почему говорю так называемых, потому что это далеко не мирная демонстрация, потому что я убежден в том, что свобода слова, она ничего общего не имеет с массовыми погромами. И с массовыми беспорядками. Ну, вообще ничего общего не имеет. Если речь бы шла сегодня о правых радикалах, которые присутствуют в Доме профсоюзов, которые, которые говорят, что они вооружены, и мы об этом знаем, что они вооружены, которые кидали коктейли молотого. Да, если бы шла речь только о них, мы бы с ними разобрались. Уже давно. И очень просто. А так как с ними есть рядом люди, которые искренне пришли со своими проблемами. Мы же понимаем, что у части людей, которая вышла, действительно существуют проблемы. Они хотят изменений каких-то в жизни, в жизни государства, в своей личной жизни хотят изменений. Вот, их что-то не устраивает. Вот эту часть общества, вообще-то, государство должно услышать и с ними вести диалог. А вот эти правые, которые навязывают сегодня свои идеи, идеи радикализируют, это люди, с которыми, на мой взгляд, я глубоко в этом убежден. В каком бы они секторе ни были, в правом секторе, в красном каком-то секторе, в ином каком-то секторе, с ними должен быть другой разговор. Но когда в Киеве начались вот эти мероприятия, я уже говорил, что мы видели, что уже 1 декабря среди этих мирных граждан появились радикалы. Они уже появились. Они уже появились здесь с дубинами, в касках, с цепями. То есть они уже сюда прибыли готовые к тому, чтобы проводить противоправные действия. С битами. То есть они уже здесь были. Первого числа. То есть не вот последнее событие, то, что вы говорите. А это подтверждает ту версию, которую я вам сразу сказал. Что подготовка шла на протяжении ну, более двух лет вот, уже такая подготовка шла, и эти люди готовились. Народные депутаты, э, оппозиционеры э, нападали на сотрудников милиции, которые э, стояли на блокпостах вокруг Майдана. Яркий пример. Господин Ярема вот, э, напал на сотрудника ГАИ, побил его. Значит, когда сотрудник милиции пытался досмотреть, что же, какие документы хотя бы на перевозимый груз находятся в автомобиле. Что такое грузовой автомобиль загружен чем-то? Там можно провести не оружие, там можно и пулемет провести, и пушку в разобранном виде положить туда, в этот автомобиль и провести, не канистру с бензином. Поэтому туда провести можно было все. И народные депутаты как раз этим делом и занимались, пользуя, используя свою неприкосновенность. Их не досматривали, они сами на автомобилях ездили, помогали этим людям все туда завести и занести. Технологии, которые применяются на Майдане, на самом деле специалисты оценивают как самые современные технологии по организации таких массовых мероприятий. К примеру, это средства связи, это электронные карты, это мапы, это радиосвязь и радиостанции на основе средств интернета. То есть масса таких технологий, которые применялись. Вы знаете, это не было тайной, и об этом говорили правоохранители, что на протяжении последнего года проводились так называемые технокэмпы. Технокемпы, где подготовка велась на уровне международных специалистов, проводили обучение людей, значит, которые сегодня тоже принимают участие вот в этих массовых мероприятиях. Мы можем говорить о том, что оружие там есть это точно я об этом информировал лично посла Соединенных Штатов Америки господина Пайта вот после того как радикалы задержали наших сотрудников оперативных завели их в здание КМД и пытали в здании КМД они вообще устроили пыточную у нас есть звуковые файлы о том, как эти события происходили, они не стесняясь называют себя гестапо и пытают наших людей. Кроме наших сотрудников, которые туда попали, милиционеры, также попадали и другие гражданские лица. Все, что касается вашего вопроса о силовом разгоне, это входит в разряд информационных войн. Это способ для того, чтобы протестующих как-то мобилизовать на Майдане. Я уверен, что это выдумки некоторых оппозиционных политиков, направленные на просто поддержание протестных настроений в обществе, не более того. Уровень тех технологий информационных, которые применяются на Украине, он не сравним ни с Египтом, ни с Ливией, ни с Сирией. Это совершенно другой уровень тех технологий, которые сегодня разрабатываются и применяются на Украине. Поэтому информационные войны, они будут, будут вбрасываться масса дезинформации для того, чтобы дезориентировать общество в событиях, которые происходят. Общество само даст оценку. И в конце концов общество придет, я уверен в этом, со временем придет к выводу, что только милиция и спасла это общество от полной анархии и разрухи. Милиция выстояла, милиция не применила всех сил направленных, данных ей законом. Вот. единственным сдерживающим фактором выступила милиция. Это оценку общества даст. Просто не сегодня. Но это обязательно произойдет. Мы ежедневно анализируем криминогенную ситуацию в стране. Она стабильна, она контролируемая, уровень преступности снижается практически по всем видам преступлений.